Всем приветик с вами Кладин, и сегодня я бы хотела рассказать о себе. Если вы не знаете меня, то посмотрите, эм, а, то посмотрите это видео до конца. Давайте же начнем. Меня зовут э, Каладин, я из семьи вульфов. И я больше люблю петь на луну, но это значит э, вот так. Нудный из себя оборотень лагуна. Тогда лучше ты. как надо, Лагуна. А ты просто не умеешь. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Вот такие все неумелые. А я все умею. Ах. Меня зовут Кролдин Вольф, как я уже говорила. Я из семейки вольфов. Я больше люблю петь на луну. Я вам сейчас это показала только что. Вот, я, у меня есть сестренка Хаулин, она очень иногда бесит, но я вроде уже привыкла. У меня из семейки Вульфов есть моя сестренка Хаулин, про которую я вам только что сказала. А, сестра самая старшая из моей семейки Клавдия, и мой брат это Клод. Вот, у нас у всех имя на букву К, кроме моей сестры Хаули. Я не знаю почему. Ладно. В принципе, мне 18 лет, и я люблю модничать вместе с Дракулаура. Вот, я даже себе тату сделала. Вот такую молнию. Если не видно. Вот молнию на щеке. Ладно, в принципе, это все. Всем пока.